Всем привет! Это четвертая часть эволюции города Петровск. Как я и обещал, я сделал парк развлечений, также были построены несколько домов, как я и сказал, парк развлечений, и была расширена военная авиабаза, теперь у нее аж 4 полосы, а так на сегодня почти нет улучшений. И кстати, в городе почти 30 тысяч жителей. А на сегодня все, всем пока. И забыл сказать, что был затоплен один из островов и планируется новый район. Это все, всем пока. А еще кто тут впервые, гляньте те остальные 3 части и можете еще посмотреть на город. Забыл сказать, что один из островов тоже будет затоплен.